Решить, что вы... Это когда иши, тогда а нас, вы не вы не решит, тогда вы нас не решит, у нас вы у нас сошли. есть все документы, вы у вас Как вы, вы вернете столетние деревья? Вы вы Пожалуйста, если вы считаете, что наши действия незаконны, переверните там не Обращайтесь в суд. Вот пакет документов со мной. Я готов с любым встретиться в суде и это обсуждать. Не здесь, в суд. У нас есть суд. У нас есть суд. Читайте действия незаконные в суд. Вы скажите, вы хотели... Вы меня, я назад Подождите. Так, как вы вернете деревья? Послушайте. Это вы, вы уже слышали. Хотели... Дайте ответ. Вы хотели или нет. меморандум. Назад. Хотели меморандум. Меморандум вы получили. Вы хотели общественные слушания. Вы их получили. Что вам еще? Слушания. Я видела. Этим я видела. Ваше общественное не... Мы хотели не меморандум, мы хотели спасти лес. А остальное все в суде. А, а вы хотели вы суде? строиться. Послушайте, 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 мы будем строиться, потому что у нас есть все разрешительные документы. Все в суде. Считаете незаконным, все в суд. Все. Ну, ну да, по, по такому принципу можно вам попалить всю технику, если вы считаете, что я не прав. И Подавайте в суд. суд. Обращайтесь в суд. Ну да. Ну хорошо. ну хорошо. У нас единственная процедура. Не бить меня сейчас палкой по голове, обратиться в суд. Почему? Ну вы а потом обратитесь в суд, правильно?

вот. Почему вы трогаете? На каком основании? Вы, вы, кто? Покажите удостоверение. Кто вы? Кто вы? А кто вы? А кто вы такие? Мне 38 лет. Да. И я не вижу опасности для своей... Жизни. Можно пройти, пожалуйста? Я житель города. А почему? На каком основании? Ну, на каком основании? Так я понимаю, но я житель города. Я могу пройти? Нет, нет. А почему? Ну вы, вы сняли, да, Я понимаю, вы, ну, там юрист подал, принес какие-то документы, непонятно. Саша, пожалуйста, Что? я не, не Ну, знаете, ну, ну, сейчас, дня, я житель города, я, я, я могу пройти вот Почему? На каком основании я не я могу пройти. Вот на каком основании? Оснований нету. Просто стоите вы и мешаете мне пройти. Должно быть основание. Почему он может травматизировать? Почему? Мне не можно травматизировать.

Роботи, які ну, небезпеки не саме. Ну, небезпека воно виділена, дивіться, небезпека виділена стрічкою, стрічкою виділена зона небезпеки. Людину не пускають на мета. Да. Ви не вбачаєте? Ми звернулися. Ваше право там почати не прощати, це Я вас очень прошу, молодой человек. Так, можно я зайду на тропинку? Да, пожалуйста, отсюда. Пожалуйста. На каком основании вы меня не пускаете? Там опасная зона, там балка леса идет. Это там мое, вы... дело. Это мое личное нет, дело. Это мое личное дело, да. Это мое личное дело. Ну почему? Я житель города, меня, вы житель города. У меня есть договор на охрану этой территории. Покажите договор. Пожалуйста. Покажите, Я, договор. Покажите договор. Покажите договор. Покажите договор. Полиции. Ну, покажу. А... Выпадку, вот, у меня вопрос. Вот они говорят, что у них есть договор на охрану территории. Они меня не пускают на территории. Договора на руках нету. На каком основании они меня не пускают? То есть человек препятствует мне про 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 продвижению. Просто по, по, по территории леса. Все. У них основания нету. Договора не нету. Пожалуйста, вы полисмен. Можете со мной пройти? Пройдите, пожалуйста, со, со, со мной. Вот. Пройдите, пожалуйста, со мной. Вот. Вы можете подойти? Пожалуйста. Вот И вместе с полисменом я хочу, вот, человек, полиция, соответственно, мы можем пройти вместе с ним безопасно. Вы мы обеспечим да. громадский порядок. Да. Сейчас будет выкликана сессия оперативного группы, группа, которая проверит документы, чье действительно право данных осипов. Понятно, по давайте тогда в этот момент останавливаем все работы, давайте останавливаем все, все работы и до приезда группы. Они хорошо, хорошо, на каких основаниях сейчас они на, на, начаты? На каких основаниях вот эти ребята мне не, не, не дают пройти? Можно пройти? Нет. Ну вот, видите. То есть, нет, нет, половина документов. Право Правильно, экосип, она набор, приедет. Давайте пока, она, пока, давай она, не, пока давай... она не приедет. Давайте остановим работы. Да, правильно. Давайте освоим работы. а на приедет, разберемся и дальше... Ще, ще, ще Мы имеем право. Ну, а на что вы работа? имеете эти право? Ну, я, розумею, я я шо, представник это... патрульной полиции. Ох, Я оружие, да, я я то есть человека убивают, а вы ничего не можете сделать? Есть криминальная полиция, есть патрульная полиция, которая обеспечит нормальный порядок, Это обеспечит да, до приезда... Да, Существует... если здесь проводится опасность, согласно норм строительного законодательства, должно быть ограждено лентой. Ленты нет, поэтому я имею права туда заходить. Я не вижу ленту, да. Ну, я хочу вот здесь погулять. Так, уважаемый, что погуляю. такое? Я вас не толкаю. А, а я вас не толкаю. Толкаю. Я, я вас не толкаю. не толкаю. Я обойду вас вообще чем возьму. Ну просто обойду и все. Нет. Ну, что такое? Ну, я вас обхожу, я вас не толкаю, ребята. Я еще раз вам обязан. Кто вы такой, представьтесь, пожалуйста. Имя, фамилия, отчество. Кто вы такой, что я вам обязан Я житель города, я житель города. Я представитель охраны фирмы. Какой? Как вас зовут? Имя, фамилия, я фирма? Да, обязан Кто представить. Такой? Я житель города я Александр Леонидович. Я представлюсь уполноваженным особам, которые имеют на это право. Представникам полиции. Хорошо. Вот представитель полиции стоит. Так он, что? Если он меня спросит, я ему представлюсь. Хорошо, документы. то есть компания Альянс наняла какую-то непонятную структуру, охрану, которая даже боится представиться. Вам стыдно? Ну, не стыдно. Вам стыдно. Просто вы, вы выполняете работу, за которую вам стыдно. Я вам очень сожалею, потому что это ложится на вашу карму. То есть, ну вы стоите, улыбаетесь, не пропускаете никого. когда уже через голову мусор будет вести, уже все подумают о том, что происходит. Ну да, полиция просто. У нас полиция занимается тем, что наблюдает. Ну, полиция ничего не может. Полиция ничего не может. Вон вот люди убивают, а она будет дивиться, потому что они не могут, потому что они не в смозе. Ну да. 800 гривен, да, Давай, да, давайте делать, да, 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 мы будем да, сейчас... Да, да, что полиция вы до момента приезда оперативной группы. Просто остановите работу, да, разберемся да, и дальше будем, да. Работа, да. Чтобы они не на каком, не вывести, на каком основании мы том, должны остановить эту, эту работу? Полиция приезжает, хорошо. хорошо, я вас Смотрите, хорошо, я вам объясняю. Приезжаем, вы приезжаете, там бьют человека палкой по голове. Вы будете смотреть, Чему? пока приедет, оперативная группа, это то на же самое, это нарушение законодательства. Вы разобрались, Да, да больше того, они какой -то меня как щемили только раз. что, давили Нет. меня, вы послушайте, ничего не сделали. Ленты, ленты. нету, нету, ленты, ленты нету. Нет, ну лента, мы а можем пройти, там где нету ленты, мы имеем право пройти. ну вот Територія комунальної власності громади, Це земля, міста. Яка знаходиться в розпорядженні міста. міста громади. Тут діє приватна охорона структура, яка не представляється. На якій підставі вони тут діють. Ну да, у них должен быть договор. Причем, я, поп... и... я, попросу, я не... Давайте вы... возьмем, Причь давайте спросим прощу, договор. Этом, давайте, или... да, договор. А Пожалуйста, полиция. Обеспечить давайте узнаем, что, что доля за... Доля. Подождите, я вам сейчас там встану и скажу, я не пускаю никого. Почему? Да. Да. У меня есть договор вы, с кем-то, я никого не, не, пускаю. Да, не пускаю. Да, вот, смотрите, да, смотрите. Вот, полиция. Можно пройти? Нет. Ну, ну дайте, дайте, я пройду. Ну, почему мне, полиция, почему мне не дают пройти? Ну вот не пускают. Подойдите сюда со мной, пожалуйста, пройдите со, со мной, полиция. Пошлите. Пожалуйста, представьтесь, какая вы организация, название. Договор. Договор. Полиция. На меня не пускают. Меня не пускают? Я не правильный. пускают. Не зона. Вы понимаете, это что это опасная зона. Болошина, Согласно договору, я обеспечиваю охрану. Нет, подождите. Почему? Я, я не знаю, кто этот человек. Я не знаю, кто этот человек. Этот человек не идентифицирован. У него нет знаков. Он не представляется. Он не показывает документы. Он не показывает договора. Кто вы? Кто вы? Корж Александр Леонидович, <связать> житель города. житель города? Да. Юрист Александр. Если вы считаете, не что ваши на, права не нарушены, да. этим человеком, либо каким-то Да, пожалуйста, обратитесь в суд. Иначе вы вы за я на нас суд. Я понимаю, компания Альянс будет. Обратитесь в суд и доказывайте, что я не могу пройти на эту территорию. Пропустите меня, пожалуйста. пропустите меня. А в чем проблема? Вы там можете поколесить, вам нельзя туда. Я понимаю. Девочки, там В чем это? проблема? Она имеет Я Я журналист. Она она я журналист. Снимайте, пишите, вот, там, Правильно. Там, там, там ну, я вас прошу. Постойте здесь. Там перед лес. Мы должны спасти деревья. Ну. Вы можете покалечиться, дерево может по голове понимаете, попасть. Понимаете, предоставьте завтра. договор. Предоставьте договор. Пожалуйста. Вы для меня, вы, в данном вы, случае, вы для вы меня человек, никто. Ну, вы что? предоставили договор. Нет, с вами нет. Вы для меня никто. Вы не предоставили договор, как структура, а которая нет, охраняет. Не нет, не, не предоставил. Не предоставил. Юрист Альянс Будда. Сказали, что у вас есть договор с, с, с этой охранной организацией. Вот слушайте, обращайтесь Договор суд, там будем разговаривать. Ну вот почему вы не в данный момент... Все вопросы к администрации города. Какой? Братья, не потыливите, ребята! Вы там по Не подымали! Ви там на колеси, не подымали, блядь! Вы знаете, за Леди за рейд! Мы просто делаем свою работу, Я понимаю, что вы делаете. вы Ну не мы пиляем. Ну не же вы Давайте, давайте остановим работы. мы можем Мы мы самые люди, как и вы. Я понимаю, ну, ребят, ну это же не по закону. Мы по закону. Это просто кто-то зарабатывает бабки. Пацаны, просто бабки зарабатывают. Хорошо, а вы кто такой, такой в жилетке? Кто вы? Кто вы? Вот Не ну, представьтесь. Видишь, подойдите, видишь, к нам, да. Да у себя, да у себя во дворе пили, блин. Давай, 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 давай. Я буду пилять, хорошо? Ты знаешь, что скажу, он блядь. Был он тоже зарабляет. Вот давайте, вы приходите за руку, и мы идем в администрацию. Давайте. Давайте, мы договоримся мирно, дружно, по закону. Вы, вы прекращаете или всех, мы идем дальше, идем в путь, и так далее и тому подобное. Давайте, либо сейчас я просто буду лежать возле этого леса. И поверьте мне, если вы это сделали днем, потому что жители на работе, что вечером здесь будет, то здесь у вам всем не Нас будет очень много. И мы все ляжем и будем лежать в этом лесу. И завтра вы себя тоже не дойдете. Можно перекрыть Киевскую? Перекрывать улицу центральную? Почему называют мэра. такое Перекрывать улицу и все. что там а мы ждем меморандумы, мы ждем договоров. Так у вас есть договор?